Алиса, а что делать, если муж храпит? Нашла для тебя 3 варианта. Зачитать. Зачитать? Первый вариант – взять и ёбнуть трижды пяткой в нос. Не, давай второй. Второй вариант – прикрыть его подушкой и подержать, пока не перестанет пульсировать. Давай третий. Третий вариант – взять аккуратно его голову и повернуть до щелчка. А в левую сторону крути или вправо? Похуй в какую сторону.